А вы помните эти огромные видео? В них рассматривал старые билды, карты, режимы, но все это было ограничено 2018 годом. Конечно, был способ, как с помощью macOS можно было запустить более старые билды, но это работало так себе. Теперь же можно запустить абсолютно любую версию на каком угодно компьютере. В этом видео я покажу все самое интересное, на что не удалось посмотреть в ролике про macOS. Посмотрим и поиграем на старой огромной карте «Зачарованный лес». Да-да, это та самая карта из альфы, с большой пушкой, огромными базами, турелями и воротами. Ну и на десерт посмотрим на кастомные золотые и обычные скины. Как я и говорил выше, версии до 2018 года, то есть до 67-го патча, не запускались. Но данную проблему решил старый Виктор, и за это ему огромный респект. Для запуска использовались параметры прямо из Steam. Они лежат в открытом доступе. И среди этих параметров есть команда, которая также есть в официальной документации по Unreal Engine 3. Она также находится в открытом доступе. И в этом же списке есть вторая команда, которая позволяет запустить патчи вплоть до 2016 года. Так что если вы прям очень, очень сильно хотите запустить старые билды, то с легкостью найдете нужную команду. Пройдемся по локации Остров Храмов. Дневная версия Змеиного пляжа. Магазин айтемов по-прежнему не работает. Есть меню счета, которое сохранилось еще с закрытой беты, но оно сломано. За место карточек используются временные картинки. Точно такие же, прям один в один, использовали в альфе при разработке чемпионов. Карта большая, красивая, очень детализированная. Возле базы есть спуск. Чуть ниже переход, который потом убрали. Проход наверху завален обломками. Берег с лестницей отличаются. Ну и куда же без багов? Вот тут можно провалиться и спокойно бегать под картой. А вот это вот место, именно в дневной версии Змеиного пляжа, мне кажется прям атмосферным. Возможно, из-за освещения, теней, но что-то в этом есть. Что-то такое цепляющее, захватывающее. Не знаю, возможно, из-за того, что я эту карту видел только на картинках, в роликах, и все, а тут она как бы вживую, в динамике, по-настоящему. Возможно, из-за этого. Но я прям испытываю какое-то волнение, трепет, когда вижу эту карту. Трудно описать эти эмоции. При игре на этой карте почему-то создается фейковое ощущение ностальгии. Записав демку, я заметил, что игра читает меня за маунта. Ну, либо за невидимого бота. Возможно, поэтому с карты пропадают объекты, ведь боту или маунту не нужно подгружать прям всю карту. Что сказать? Оптимизация! Насколько я понял, в Unreal Engine это называется системой лодов. Мини-копия острова лягушек порадовала своей детализацией. Раньше она выглядела полноценно, потом ее урезали. Ну и вот это я даже не знаю, как описать. Просто взяли картинку и растянули. А сейчас это пустая плоскость. И наверное это все ради опять же оптимизации. Но если трезво взглянуть на ситуацию с мини-копиями, кто из вас во время игры обращает на них внимание? Я, например, до 2020 года их вообще не замечал. Но, с другой стороны, так ли много они тратят ресурсов, чтобы их удалять из игры? Разработчикам, наверное, виднее. Когда вышел Рывок водопада, мне показалось, что ничего не изменилось, и это все те же низкополигональные модельки. Но оказалось, что это картинка. И если разница не так заметна, то, возможно, это и к лучшему. Раньше, в августе 2016 года, в игру был введен режим с порталами.
Вкратце, было две комнаты. Первая в летней, вторая в зимней стилистике. У каждой комнаты был свой набор карт, и каждый раунд проходил на разных картах. Но к 33-му патчу этот режим удалили. 33-й патч – самый первый патч, который можно скачать через Steam. Версий ниже практически ни у кого нет. И это действительно проблема. Хочется посмотреть на более старые карты, режимы. Грустно. Так вот, к 33-му патчу этот режим удалили. Но механика подгрузки карт осталась. То есть, запуская остров лягушек, я запускаю сразу 3 карты, и игра сама определяет, какие будут картошкой, а какие полноценными. Но в первые секунды после запуска активированы и уменьшенные копии, и обычные карты. Спустя пару секунд игра понимает, какая карта основная, и переключает остальные в режим картошки. В данном случае главная карта – водопад Ягуара, но меня заспавнило на острове лягушек. Вот это графон, вот это уровень. Эти ваши киберпанки, Red Dead Redemption вообще рядом не стоят. Конечно же это баг, но выглядит прям зачетно. Под каждой картой есть ассеты, модели, которые определенно использовали при разработке. То же самое есть под Змеиным пляжем и водопадом Ягуара. Некоторые даже имеют коллизии. На водопаде Ягуара получилось поиграть только в смешанном режиме. Раньше колонны были более проработанными. Есть бабочки, нет статуи Ягуара, другое освещение. Карта хоть и похожа на нынешнюю, которая дореворка, но все равно ощущается немного иначе. При нажатии на клавишу U на секунду появляется мини-карта, прямо как в старом режиме осады. И это настоящая мини-карта водопада Ягуара. Вот, пожалуйста, фулл картинка лежит на Вике. Кто знает, что планировали разработчики в тот момент. К сожалению, этого мы уже, наверное, никогда не узнаем. Если помните, для режима с порталами были созданы две большие карты – летняя и зимняя. И карты на них были связаны не только порталами, но еще и визуально. Это, кстати, сохранилось до сих пор. Но еще была лесная. Она визуально никак не связана. Порталов тоже нет. Но, как видите, это 3 карты в одной. Лесопилка, рыбный рынок и зачарованный лес, которая теперь карта обучения. Что касается лесопилки, то тут в принципе ничего нового. Об этом всем я уже рассказывал и решил добавить в ролик только потому, что ее не было в видео про macOS. На карте нет ни порталов, ни берегов. А эти мишени сейчас на стрельбище. Вот прям один в один, как на аванпосте. На карте много деталей. Местами даже немного лишних, но это добавляет своего некого шарма, атмосферы. На ящике можно забраться с прыжка. А вот тут я решил повторить кадры из трейлера беты. Довольно похоже. Получилось сломать режим наблюдателя. В результате мы получаем демку, в которой наблюдатель считается за обычного игрока. Его убивает зона, нельзя двигаться, но можно войти в режим наблюдения за наблюдателем. И до того момента, пока не умер наблюдатель, можно передвигаться по карте. Замедление времени влияет на скорость. Пауза замораживает передвижение. Вот такие вот чудеса. Еще удалось последить за маунтом Кэсси. То есть, если во время записи демки я перейду в режим наблюдателя, то при просмотре до этого момента Кэсси будет считаться маунтом. Получается, Кэсси действительно считается маунтом. Ну, либо опять баги. Зачарованный лес.
Наконец-то исполнилась моя мечта – взглянуть на эту карту вживую. А ведь я действительно мечтал об этом. И ведь это та самая карта из 2016 года. Не на видео, не на старых трансляциях, а прямо тут. Конечно, в идеале хотелось бы на ней поиграть, ну хотя бы с ботиками. Побегать, захватить точку, потестить, но в режиме наблюдателя тоже неплохо. Спавн здесь полноценный. Присутствуют небольшие проблемы с текстурами, но это не критично. Все выходы открыты. Сейчас же доступен только один. Есть точка для груза, а с правой стороны проход, который удалили. О нем я рассказывал уже много раз. А вот в этом месте раньше был проход, еще со времен аванпоста. Но теперь на него удалось посмотреть вживую. Прямо тут. Вот тут на карте обучения сейчас находится точка для груза. Это же место было в китайской короткометражке по Паладинсу. Тут все по дефолту, сейчас то же самое. Оказывается, нынешние баги были еще в старой версии. Вот тут сейчас стоят андроксусы и бегает Виктор. Все-таки карта маловато для груза. Вот командный бой насмерть смотрелся бы тут отлично. По всей карте можно было бы раскидать телепорты. Или, например, на спавне поставить один, который будет закидывать тебя в рандомные места. Было бы прям классно увидеть эту карту снова в игре. Эх, если бы можно было включить старый юзер-интерфейс. Возможность создавать собственные колоды, открывать сундуки, играть хотя бы с ботами, разумеется, оффлайн. Мне кажется, это возможно как-то сделать, но как, к сожалению, пока неизвестно. Получилось посмотреть на ледниковую крепость. Ничего нового. Просто приятно побывать на карте, которую давно убрали из игры. Карта маленькая, вызывает только теплые, приятные ностальгические чувства. Теперь давайте перейдем к старой осаде. Как это вообще получилось? Удалось найти старые файлы 2015 года. Среди них была карта «Зачарованный лес», которую удалось запустить. А это значит, что мне удалось впервые в жизни поиграть в ту самую старую осаду. Но для запуска пришлось пожертвовать почти всеми деталями, моделями и текстурками. Земля тоже не стала исключением. Она присутствует только на спавнах, по центру и со стороны рыбного рынка. В других местах пустота. Груз захватить можно. Довести тоже. Воротам базы наносится урон. Турельки тоже дамажат. Ну и конечно же, куда без старой музыки. На монтаже я ничего не добавлял. Вот прямо такая музыка звучит в игре.
В нынешней версии изменить громкость не получается, потому что баги. А вот в 34-м патче такой проблемы нет. Музыка в конце матча прям такая ностальгическая. Прям атмосферно. Time to hunt. Another win. I'm not surprised. Я от этого кайфую, мне прям очень нравится. На базе есть те самые деревянные манекены. Изначально они были в зачарованном лесу. Потом перекочевали на аванпост, лесопилку. Но теперь находятся на стрельбище. Есть еще рабочие телепорты с теми самыми звуками. Ворота издают точно такой же звук, как и лифт на тестовой карте «Обитель Мастера». На базе есть хилочка. О, действительно хилит. Турельки, ворота. Вот так выглядит правая часть карты. Центр. И часть с рыбным рынком. Кстати, она с тех времен почти не изменилась. Логика та же. В принципе, на этой карте показывать нечего. Большая часть контента не работает, к сожалению. Зато, наконец, исполнилась моя давняя мечта поиграть в этот режим. Ну, наверное, теперь следующая мечта — сыграть на острове храмов с городом. Хотя, наверное, это невозможно. Но до недавнего момента я считал, что сыграть в старую осаду тоже невозможно. Так что, даже не знаю. Эта же карта работает в старых билдах. 33-й патч очень нестабильный, а вот 34-й работает отлично. Среди режимов нормально запускаются только два. С туманом и с грузом, который сразу же спавнится. И это очень важная деталь, потому что в этом режиме можно проиграть. И если после проигрыша запустить демку, то когда она закончится, тебя выкинет в старый интерфейс. И вот моя реакция на это. Ема, хо-хо-хо. Вот это, ха-ха-ха. Вау. Вау. Офигеть. Я нажал на эту кнопочку, меня перекинуло на старый сайт Паладинца с приглашением друга. А вот так выглядит интерфейс 39-го патча. Вау. Эти старые звуки. Какие они все-таки прикольные. Таким способом удалось посмотреть на раздел интерфейса с друзьями.
Работает только реферальная кнопка. При нажатии открывается сайт Паладинса, который давно не работает. Когда-то я перерыл весь интернет в поисках старых версий. На каком-то китайском сайте есть возможность скачать патч 2016 года со Steam, и все. А так, сейчас можно скачать старые патчи только через Steam. И нашел единственную на каком-то китайском сайте. Чтобы ее скачать, нужен был лаунчер и очень много терпения, потому что скорость скачки просто минимальная. До конца она, конечно, не скачалась, но там, может, ошибка какая-нибудь. По итогу это оказалась обычная версия Steam. Ах да, демки киберспорта, конечно же, удалили. Вот выпустил я видео о старом Паладинс. Показал там старую трансляцию с городом, что через некоторое время все старые трансляции, которые там лежали 4-5 лет, удалили. Посмотрим, удалят ли файлы с диска, удалят ли видео о демках. Мне вот интересно, совпадение это или нет? Совпадение? Сомневаюсь. Получилось запустить ботов в офлайн режиме. Для этого турель Барика заменяется на нужного чемпиона. Проблемка может возникнуть, если боты начнут клонировать сами себя, но это уже другое. Возможно, когда-нибудь получится полноценно поиграть с ботами в офлайн режиме. Эх, мечты. Также удалось найти старый смайт 2012 года. И карту смайта получилось запустить в Паладинсе и Realm Royale. of death. Time to hunt. А вот карты из Паладинса в Realm Royale. Ничего интересного, но почему бы и нет? Когда-то были большие карты, но потом их разделили. И в пограничном 30-м патче была расширенная версия ледяных шахт и ледяной часовни. В таком виде она была показана только на этом стриме, потом ее переделали. Самое интересное находится на ледяных шахтах. Расширенная версия. Тут сохранились статуи с ледяной часовни до реворка, из карты Ледниковая крепость. Вообще, по факту, это был просто кусок ледяной крепости. Его еще не успели доделать и просто Ctrl-C, Ctrl-V. Лично я офигел от такого, потому что здесь видно ледяную часовню, на которой есть точно такой же кусок, как и тут. Какой в этом был смысл? Непонятно. Просто дубликаты карты. Подумаешь, никто не заметит. Вот эта расширенная версия ледяной шахты показана на миникарте. В первом ролике про старый Паладинс я немного ошибся.
Это миникарта «Ледниковая крепость». На ледяной часовне вот в этом месте просто закрыли проход. А тут подъем. Спавны еще не доделанные, поэтому смысла заходить туда не было. А еще получилось запустить старую ледяную часовню в лайв-версии. Тут есть углубление. The battle is about to begin. О, это та самая карта, та самая. Жалко, что сломанные текстуры, но все равно кайф. Я кайфую от этого, я не знаю, я просто дикий кайф испытываю. Раз уж мы затронули такие ностальгические темы, трудно не упомянуть карту Paladins Battlegrounds. Удалось спокойно побегать на этой карте. Раньше при запуске игра крашилась, а теперь все работает стабильно. Вот самые интересные и необычные моменты. На обеих картах были ворота.
Также есть огромное количество тестовых карт, которые переснимать просто лень. Да и интересного там немного. Одна из раздражающих проблем — это то, что в старых патчах не работает выбор чемпионов. Как-то пофиксить или повлиять на это не получилось. Вот старый баг, Рукус. Удалось взглянуть на старые скины Кэсси. Взглянуть на Тайру из китайской версии Paladins. Такая моделька была только для китайского рынка. Ну вы сами понимаете, с каким уклоном. Ну и напоследок, из новенького появилась возможность изменять скины, но только в оффлайн режиме. Вот самое интересное, ну, на мой взгляд. Show them no mercy. Bye. Но это только малая часть. Еще больше скинов вы сможете посмотреть на канале старого Виктора. Он реально красавчик. Отличный контент делает. Респект. Еще получилось активировать старые неиспользуемые скины. Например, Барика. Этот скин был разработан давным-давно, и его никогда не использовали. Go to Barrack, right? That's pretty straightforward. You'll see. Let's not go to Barrack. Let's. I will not die. Not yet, amigo. This hard? Aye. Well done. 30 seconds remaining. Также есть старый скин Грока. Он был в разработке еще в 2016 году. Look at Grok this patch. Given the feedback we received on Shock Pulse last patch, we wanted to give Grok some love. Say hello to my little friend. В Альфе в 2015 году была старая версия Пипа. У него была необычная ПКМ. Он крутил колесико на оружии и ускорял стрельбу. И эта способность сохранилась до сих пор. А также получилось запустить модель старого Андроксуса в текущей версии. Да, это тот самый Андрюша, который есть только на пару скриншотах. И самое главное, что это все в динамике, в движении, по-настоящему. Выглядит впечатляюще. Check it out. Look how good that looks. Oh, look what a badass. Oh. Ну, вот в принципе и все. Конец. Офигеть, как много всего интересного удалось посмотреть. Когда я делал последние ролики, то думал, ну все. Ну, что еще можно интересного найти? Уже и так все посмотрели. Тут и так уже 3 часа контента. Куда больше? И оказывается, что вот еще сколько всего интересного есть. Огромное спасибо старому Виктору, Сейф Твиттеру, Мастеру МРЛ и многим другим людям за возможность прикоснуться к истории. Конечно, это все работает немного неполноценно. Хотелось бы иметь возможность посмотреть старый интерфейс, пооткрывать сундуки, поиграть с ботами, с нормально работающими карточками, магазином предметов, но то, что есть сейчас, тоже очень неплохо. Все вот эти вот старые версии, карты, режимы,
Это ведь все очень важно для сохранения игровой истории. Ладненько, интересно узнать, что вы думаете насчет этого всего. Если что, я в комментариях. Пока.